Нас, конечно, не ожидал того, что Війна, звісно, в мої плани до недавнього прошлого не входила. Я реально зрозумів, що моє місце в данный момент здесь. Можливо, хоч маленькими своїми діями, але внести якийсь вклад в якусь загальну величезну справу, заради якої піднявся Майдан. выгнать врага с нашей неньки Украины. Такие мотив. Не ездить к ним уже просто невозможно. Потому что когда видишь эти обветренные лица, обветренные губы, слышишь и видишь раненых, понимаешь, что началось что-то серьезное, о чем даже боишься сам себе в этом признаться кажется, многие не допускают эту к себе информацию, потому что боятся этого. Точно так, как и мы боялись принять с первых моментов то, что началась война. В первую очередь, конечно, мы все тратили свои средства. Собирая сначала у своих знакомых, друзей. Сейчас уже своих средств не хватает, обращаемся чаще, обращаемся к народу, к людям с просьбами обращаемся к бизнесу. Многие идут на встречу. С волонтерами не первый раз работаем. Передавали одежду, передавали обувь, рюкзаки, перчатки. То есть все то, что им необходимо для службы в АТО. Очень много раз мы передавали и одежду для деток, обувь в зоны АТО, в детские дома, в больницы они привозили самое необходимое. Во-первых, вещи, потому что многие дети прибыли вообще во всем летнем, вот зиму пережили. Во-вторых, медикаменты. В-третьих, питание. Горя, конечно, детки очень много узнали. Вначале они были замкнутые, они были грустные, они вздрагивали при каждом. А потом же у нас тут тоже же обстрелы начали. Здесь выстрелы были такие выстрелы, что у нас и окна потрескались. То наоборот уже эти дети даже нас пытались успокаивать, что не бойтесь, это еще не тот обстрел, это вот это не те грады еще они очень чувствуют вот эту вот заботу, что в таком горе, в такой вот страшный момент они не остались одни, что заботятся о них и вот все люди со всей Украины. Ну, скорее всего, сейчас больше нашим именам верят. Люди видят, что мы возим именно по назначению. В Фейсбуке мы всегда даем объявления. Стоим на улице с палатками. Если люди помогают нам, мы всегда отчитываемся, что мы приобретаем, кому возим, показываем фотографии. Вот это еще Раздался звонок. Напомнили, у нас 22 февраля был теракт. Погибли 4 человека, из них 15-летний мальчик. Позвонил его папа и предложил свою помощь. Вы знаете, немножко. Тяжеловато было, ну для меня, может быть, эмоции, тяжело было слышать голос отца, у которого погиб ребенок. И он предлагает помощь именно солдатам для того, чтобы быстрее наступил мир. У него еще есть ребенок младше. И вот для второго ребенка ему нужен мир. мы, в общем-то, чувствуем поддержку людей, заботу людей и их беспокойство. Это для нас не просто поддержка материальная, но прежде всего духовная, потому что мы чувствуем, что люди беспокоятся о своих патриотах, о своих защитниках. Защита родины. Мы отвыкли от таких слов, конечно. Может быть, кто-то считает, что это слишком громко, пафосно. Но я думаю, что нет. Каждый человек в своей жизни какой-то момент проживает то, что он должен решить для себя, кто он. И сейчас у нас тот период, когда каждый человек, как атмосовая бумажечка, проявляется все, кто он. теща, через тещу, кстати. Ну, если б не теща, не ни Николаевна, не ни Анька. Ой, ходил бы я голый босс. А вообще, девчатам, огромное спасибо. Как я вас люблю. Оборвалась труба выхлопная. Вот, Примотали на скотч на проволочке едет, ни разу еще так не ездил, на проволочке привязывал, но на скотч. Дороги, они выбивают наши машины, Это же не проехать там по городу потихонечку, это постоянная дорога, да еще по бездорожью, пробиваем колеса диски. На этот раз у нас оторвался глушитель. Мы 400 километров проехали с такими звуковыми. Спасибо нашим Азусу. Они быстро отремонтировали все. Теперь мы едем дальше к тем ребятам, которые мы запланировали еще доехать. Если раньше мы возили продукты. Сейчас машины. Вот у нас получилось один-второй и раз приобрести машины. Ребята, у меня была ситуация, у меня была Нива. Вот когда у нас на тесте было 2-300 и 2-200, к сожалению, с Нивой я ничего не мог сделать. Я приехал туда. Погрузить ни 200, ни 300 невозможно. То есть сюда хотя бы носилки ставятся, то есть можно перевести, транспортировать пациента и оказать помощь. Ну, благодаря волонтерам, в принципі, і сучастують зона АТО, в частності наша армія. Наш товариш знайшов, і ми поїхали подивитися форму на складі, так і познайомився. Машина подрабовала минометный обстрел. Он для меня вообще как сын. Он младше моих детей. И когда я узнала, что в Широкино была разбита его машина после обстрела, решили попробовать помочь азовцам. 970, все, что надо было, было забаскочила у нас. С того часа фактически, сдружились и постели на детку. Тому у нас можна сказати все є тільки ну, завдяки їй, можна так сказати. От вона проробила велику роботу, і ось машину. Теж, ну я не знаю навіть як, шо, шо, як виразити подяку. обсудить какую-то ситуацию. Они звонят не родным, а звонят нам, может быть, потому что мы больше их знаем и видим, в каком состоянии они находятся. Потому что не боятся нас расстроить. Родному человеку они не смогут так позвонить. Может быть, больше их берегут. Они звонят, спілкаются и пытаются, как у нас в взагали что нам нужно, и даже в Мариуполе они не забывают, приезжают, смотрят, как мы, роблять то, что не делает роб... наша власть. Они с нами однажды познакомились, и не бросают нас. Приехали на... за нами в то место дислокации, где мы стоим. То есть люди от нас не забыли, и это действительно очень приятно. Я вообще удивлен, как такая людина, находясь сейчас, Приїжджає до нас на передову. Без страху, без нічого. Я пишаюся нею. Дай не Хочу сказати, так і до завади. Якби волонтери давали ще й зброю, то я думаю, фу, ми взагалі вже давно перемогли б і сумніву. я думаю, что мы уже стали как одной семьей. И когда встречаешься с этими ребятами, ты понимаешь, там есть разные и возраст, конечно. Они все для меня как сыновья. Я ей приревнюю, как до матери, как до своей матери. По-моему, роднейшая, чем э, своя мать, нема никого. Вот она для нас мама. Каждый человек задает себе вопрос, за что он пойдет в бой, за что он служит, за что он готов погибнуть. После того, как ты уже пообщался с этими людьми, то ты понимаешь, что да, ты должен служить и ты должен защищать вот таких вот людей. В Украине с давних довен. По особливому ставляться до матерів. І от до нашого підрозділу Людмила Миколаївна як мама. Більше нічого не можу сказати.